Thank you.
Вот так, молодцы. Вот хорошо как, а? О, молодцы, вы друг друга любите. Вы друг друга любите. Я не успел уйти от этого места, как вы обе опять появились на этом бревне. Ну и чё? Я мешаю? Я боюсь, вы сгорите на солнце. О, вот это другое дело. Опа, вот это крупнее. Вот это крупнее. Вот сейчас она ее тину выкинет изо рта. Вон она, тина, мешает ей. Ну, крупный, слушай, попался. Вот она, как же она будет сейчас проглатывать? Кругом вода, и не положишь ничего. А тут ворона что-то лезет. Вот она скидывает тину, а проглотить ее с тиной не может. Вон она, а рыба мечется в клюве. Опа, проглотила, не знаю, с тиной или нет, ну водичкой запила, и все на том. Молодец. Повезло ей в этот раз. Смотри, и не наелась, еще хочет. О, маленького поймала, маленькую рыбку. Но тоже трясет, вот хочет скушать ее. Опа. Все, запила водичкой, все. И чайки там сзади ходят.
идет, что-то ищет. Опа! Опять поймала. Опять он трепещется в клюве. Рыбка. Сейчас она ее проглотит. Все. Ну сколько ж можно есть, а? Какой же желудок надо иметь, чтобы все это вместить, а? Уж наелась бы и уже на солнышке погрелась бы. Так нет же. О, чайка там что-то к ней лезет. О, поймала опять. Опять поймала. Везет ей сегодня. О, пошла, пошла. Ну-ну, ну-ну. Ну давай, давай, давай. Далековато она от меня находится, далековато, не знаю, получится у меня что-нибудь. Но это мелочь. Но все же проглотила. Опа! О, хорошенькую поймала рыбку. О, дергается в клюве. И без тины, чистенькая. Опа! Головой и пошла внутрь. Запила водичкой и дальше. Ну, как столько много рыбы вмещает в себя она, а? Бутон еще не распустился. Надо достать не могу здесь. О, и жаба сидит. Ну-ну. Ну-ну, давай, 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 давай. Вот. О, красивый какой бутон. Ах-ха-ха-ха-ха. Ну, ладно, не будем нарушать экологию. Ой. А вот
вот тут еще, вот они. Вот он, большой. Вот он какой. Красавец. Цветок. Вот. И вот они, троечка. Троечка. Небольшая. Ну, надо достать не могу. Достать не могу, чтобы встать и это посмотреть. А вон еще один оригинальный. Желтые. Вот они. Желтый будет, но он еще не распустился. Он еще не распустился.